Вот мы на Парквее. Армянское радио. Небо уже не видно, оно слилось с землей. Вот справа от меня Истрива. Напомни мне на честь банку идти. Ну, это уже рядом с домом. Да, напомни мне, пожалуйста. Это тебе на Ю надо только Бля, свернуть. до 5 часов надо, правильно? Во сколько закрывается банк? А тебе надо именно... Кредит-карту заплатить, ёбаный. А ты через банкомат не можешь? Я не умею. Ну, там Через есть... банкомат надо, блядь, выписывать чек. Не, почему? Со ссылкой на счет. Это вот последняя функция. Это я Произвести знаю, платежку, да. Вот впереди Веризана Бридж, его практически не видно, а мы уже под самым носом. Вот какая плотность. Вот видны только какие-то отдельные элементы. Но сейчас ближе приезжаем.